На нашей акции э, шествия радости в роще жизни, э, подготовленным э, фондом Линия жизни здесь на главной музыкальной площадке я объявлю выступление группы «Форпост» с идейным вдохновителем, друзья, автором текстов и композитором, актером и режиссером театра и кино, который служит в Московском театре Луны Дмитрием Бигбаевым, друзья. Фарпост и Дмитрий Бигбаев, прошу. Uh, всем здравствуйте! Спасибо, что вы сегодня здесь. Uh -huh. uh -huh. Ну, собственно, концерт для наших, все, для, все здесь. Uh -huh. Ну, мы, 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 в принципе, готовы. Давайте, я думаю, чего уж тут так uh, долго нам uh, заводить. Uh -huh. Может, можно как-то погреться, я не знаю. Постараемся для вас сделать все возможное. Uh -huh. Вадим, ты готов? Давай попробуем, подождем. Эй! Денький, денький. Что завтра будешь с нами? Знаю ли я, что все мы связаны тупыми узлами? Жизнь — это мир, но души не на Но прайник ходит, а по ту речи, а в тапки только разбивает сетей Время пока порой смывает раны Но никогда нам не узнать судьбы Она а то лечит, а Тоже сухо разливает кем У судьбы курок на зоде. Не случайно всё, что происходит. Она а то лечит, а то скидит, Тоже сухо разливает кем в, в Небески! У судьбы урок на взлоде, Эх, прям потеплее даже стало, мне кажется.